ноябре суровый снег нас приласкал гражданкой проспиртованных, и мы пошли по рыхлой полосе, забрали нас долгами арестованы, смеясь на взрыв. На взрыв кричали девочки и обещали ждать, а вы служите, мальчики, и мы хотели грызть, и мы хотели рвать, чтоб только жили вы, чтоб трудились ваши пальчики над письмами, над письмами. Ломали нас, как спички на морозе, но прорастали вновь, кто не умел ломаться, а метали нас. Роняли, как подкошены, чтоб только научились мы в атаке подниматься, и крик «Ура!» взрывался в наши души, кровавый снег служил святой иконою. Мы били в барабан, по рожам мы по нервам, и рожной песни шли мы зачарованные. Нас не страшит избат, нет, ни его боялись, мы боялись не вернуться к дембелю домой, и друга не дождется мать. Друзья порастеряются, и кто-то спать заляжется с девчонкой дорогой, а письма шли, и поначалу нежные, но каждому впоследствии пришлось читать. Прости, морпех, ошибка вышла глупая, я не тебя люблю, и некого мне ждать, и мы плевались Ольгами и Ленами, и жгли чинариками губы обозленные, и под бою жилами и венами терзали душу телу напряженному. Мы шли вперед, и мы везде по-разному несли свой крест по приказу меченых. Мы шли вперед, не смело оборачиваясь, чтоб видеть всех убитых и калеченных. Мы шли в Чечню и возвращались мертвыми, а после нас судили перед судами. Висели на тросах, на разных кабелях, и засыпали в ночь свои головками. Мы утопали на подлодках атомных, и все кончалось мылом и веревкою там, где стоит родимый дом. У окошка мать думает о том, как редко пишет сын. Сын глотает никотин, все думает о том, как плохо мы живем. Счастье вертолет, и завтра марш бросок, и через час отбой, и фильмы выходной, и третьи сапоги, и каждый день тиски, и тянутся часы по распорядку дня. Отвоевали мы два лета две зимы. Нас встретят девушки, бульвары и сады. Прощай, казарма, автоматы, сапоги.